сильно. Противоположную сторону. Подвздошную кость опять отодвигаю. Крестец держу, отодвигаю. Видно? Можем фильтр сразу сделать. Давим к себе. Справа не работает. Все равно. Видно, да? Справа не работает. Это бывает... Мы же с вами рассматривали только, во-первых, какие дисфункции. Флексионная, таз, когда наклонен. Экстензионная, когда назад. Наружная ротация, внутренняя ротация. И потом еще сочетанная, это когда краниальная дисфункция, каудальная дисфункция. А мы еще с вами не рассматривали, когда таз, он может еще уходить в абдукцию, наклон таза, в абдукцию, либо в аддукцию, приведение. Помните? А абдукция